Здравствуйте, все, кто смотрит в этот час программу «Энциклопедия здоровья». Тема нашего сегодняшнего разговора – бронхиты. Кашель – один из основных симптомов заболеваний дыхательных путей. Вызывают их различные причины – вирусные респираторные инфекции, экология, образ жизни или вредные привычки. Хронический обструктивный бронхит развивается постепенно в течение многих лет. Заболевание со столь сложным названием поначалу у больных никакой настороженности не вызывает, хотя последствия имеет очень тяжелые. Большинство больных хроническим обструктивным бронхитом – заядлые курильщики, поэтому незначительное покашливание по утрам они считают явлением вполне заурядным и поначалу не обращают на него никакого внимания. Хронический бронхит – это весьма серьезное заболевание. Вот все вроде бы знают, что проблемы с почками – это очень серьезно. Есть такое заболевание гломерулонефрит, то есть воспаление почек. Люди воспринимают это как что-то катастрофическое, да? Так вот, интересно, выживаемость человека после того, как ему поставили диагноз хронического гломерулонефрита – 18 лет. А выживаемость после того, как поставили диагноз хронического бронхита – 20 лет. То есть это, в принципе, тяжелое инвалидизирующее заболевание, которое в итоге, к сожалению, приводит человека к смерти. Вопрос в чем? Что первое – это очень постепенно развивающееся заболевание. Представьте себе ситуацию, человек в нее входит годами, иногда десятилетиями. Соответственно, он порой даже не помнит, как он чувствовал себя 5 лет, 10 лет назад. Бывает, консультируешь человека, спрашиваешь, одышка беспокоит? Нет. А человек встал, прошел по коридору 10 метров и начал задыхаться. Говорит, а я не встаю, хотя весь день дома сижу. И он уже настолько сжился с этой своей жизнью, да, что он себе не чувствует чего-то другого качества жизни. То есть, к сожалению, человек уходит в болезнь и порой не ощущая того, насколько он действительно болен. Основные симптомы заболевания, которые заставляют пациента обратиться к врачу, это нарастающая одышка и кашель с отделением мокроты и свистящими хрипами. Одышка может варьировать в очень широких пределах, от ощущения нехватки воздуха при небольших физических нагрузках до тяжелой дыхательной недостаточности. Одышка обычно развивается постепенно, и для больных она является главной причиной ухудшения качества жизни. К сожалению, клинически в ранней стадии хронического бронхита пациенты ничем не отличаются от совершенно здоровых людей. И уже при появлении признаков инвалидности, вот как вы видели сейчас нашего пациента, при прогрессировании дыхательной недостаточности, при появлении правожелудочковой сердечной недостаточности у пациентов появляется синюшная окраска кожных покровов, увеличивается в объеме живот, за счет наличия асцита в брюшной полости. Асцит – это скопление жидкости. Появляются отеки на ногах. Форма грудной клетки становится бочкообразной, то есть она увеличивается в передне-заднем размере, напоминает бочку. Межреберные промежутки расширяются. Шея у таких пациентов короткая, толстая. Клинические признаки заболевания достаточно ярко проявляются лишь на поздних стадиях заболевания, когда нарастают необратимые изменения в легочной системе. Заподозрить диагноз позволяют данные объективного обследования. Любое исследование легких начинается с обзорной рентгенограммы органов грудной клетки. Если на рентгенограмме есть какие-то изменения, свойственные заболеваниям легких, делается послойная томограмма или бронхография. При контрастном исследовании бронхиального дерева очень четко видна картина всех, даже самых маленьких бронхов. Изучение рентгеновских снимков позволяет исключить другие патологические процессы в легких и осложнения бронхитов при обострении, такие как пневмония или пневмоторакс. Неуклонное нарастание симптомов – важный признак хронического обструктивного бронхита. Для определения прогрессирования болезни используются повторные исследования объема форсированного выдоха и жизненной емкости легких. Очень часто заболевание приводит к диффузному поражению бронхов и дыхательной недостаточности. Определить стадию процесса, а также провести различные лечебные манипуляции возможно при эндоскопическом исследовании бронхов. В основе чаще всего хронического бронхита лежит курение. Ну, кстати, рака легких. Буквально сегодня с утра, к сожалению, ко мне обращались люди, 2 пачки сигарет в течение 20 лет, рак легких, да, а 2 маленьких детей по году. Вот так вот, близнецы. Вот такая ситуация бывает, понимаете как? Курение, а это фактически наркотик. Человек не хочет идти к врачу, потому что врач ему что скажет первым делом? Брось курить. А человек говорит, а я не хочу бросать курить.
Имеется множество самых разнообразных факторов, отягощающих течение заболевания. Например, респираторные и вирусные инфекции, плохая экология, неблагоприятные условия проживания, употребление алкоголя, пассивное и активное курение. В холодное время года респираторные заболевания – дело привычное. Порой навязчивый кашель, длящийся несколько недель или даже месяцев, не в силах оторвать нас от дел и заставить лечиться. А между тем, в этом году врачи отмечают рекордное количество бронхитов и пневмоний, возникших после банальных ОРЗ. Острый бронхит – одно из самых распространенных заболеваний как у взрослых, так и у детей. Першение в горле, кашель сухой или с мокротой, хрипы, иногда даже боль в груди, сопровождаемые одышкой, слабостью, потливостью, ознобом и повышением температуры тела. Это клинические признаки бронхита. Они, впрочем, присущи и другим заболеваниям легочной системы. Поэтому поставить диагноз наверняка позволяет только рентгенологическое обследование. Хотелось бы отметить очень важный момент, когда наши пациенты, например, страдающие острой респираторной вирусной инфекцией, вирусной инфекцией, они длительное время пытаются лечиться самостоятельно, да, амбулаторно. Еще раз повторяю, что необходимо обязательно обратиться к медицинскому работнику, к доктору, к терапевту и пройти флюорографическое обследование. Потому что те бронхиты, которые потом затягиваются на такие промежутки времени, как больше 3 месяцев, больше 1 месяца, уже чреваты переходом или трансформацией заболевания в хроническую патологию. Обычный острый бронхит легко может трансформироваться в пневмонию, в хронический бронхит или даже в бронхиальную астму в случае несвоевременно поставленного диагноза или легкомысленного отношения кашляющего пациента к лечению. В аптеке мы попросту требуем лекарства от кашля. В корне неверный подход, замечают пульмонологи. В некоторых случаях требуется назначение антибиотиков, в других – кашлеподавляющих средств, в-третьих – муколитиков. Это должен решать врач. Совсем недавно в современной медицинской практике появился новый уникальный метод лечения бронхолегочных заболеваний – небулайзеротерапия. Он может сочетаться с привычным употреблением лекарств в виде таблеток и инъекций или использоваться как самостоятельный метод. Что такое небулайзер? Это обыкновенный ингалятор, ультразвуковой, который генерирует ультразвук. Ультразвук этот проходит через небулу или чашу, и создается такое облако. Суть в том, что лекарственное вещество превращается в мелкодисперсную среду, которая очень глубоко попадает в мелкие дыхательные пути, бронхи и альвеолы. Лекарственные препараты могут быть самые разнообразные. Антибиотики, глюкокортикостероиды, отхаркивающие, бронхолитики. То есть те медикаментозные препараты, которыми мы пользуемся. Их можно доставить непосредственно, местно, в трахеобронхиальное дерево. Существуют компрессионные и ультразвуковые типы небулайзеров. В домашних условиях их используют для лечения острых заболеваний гортани, трахеи, бронхов, а также в периоды обострения хронических болезней, пневмонии, обструктивного бронхита, астматических приступов. В аэрозольных смесях небулайзеров отсутствуют вещества, раздражающие дыхательные пути, пропелленты, которые содержатся в карманных ингаляторах. Кроме того, лекарства можно подавать в высоких дозах, быстро добиваться клинического эффекта, не прибегая к внутривенному введению. Если кто-то из членов семьи страдает хроническим заболеванием бронхов или легких, если часто болеет простудами ребенок, в домашних условиях ингаляционный метод применения лекарств, трав и народных средств просто незаменим. Преимущества такого способа лечения состоят в том, что лекарства попадают в дыхательные пути, минуя желудок, не разрушаясь, и действуют более физиологично. Оптимальная температура растворов для проведения ингаляций – 37-38 градусов Цельсия. При простудных заболеваниях можно применять такой сбор. Листья малины – 1 часть, трава мати-мачехи – 1 часть, цветки липы – 1 часть. Взять 1 столовую ложку этого сбора, залить стаканом кипятка и настаивать час. На ингаляцию расходуется до 10 мл раствора. При острых фарингитах и трахеитах рекомендуются смягчающие ингаляции. Камфорное масло – 1 часть, эвкалиптовое масло – 1 часть, касторовое масло – 1 часть, ментол – 1/10 части, персиковое масло – 50 частей. При разных заболеваниях используют как водные, так и масляные растворы для ингаляций. Их, конечно, должен назначить врач и порекомендовать режим их применения.
У меня же на сегодня все. До новых встреч на страницах нашей энциклопедии. Желаю всем здоровья и счастья. До свидания.